Здравствуйте, друзья! С вами Валерий Башкатов и подкаст «Секреты OpenAge», подкаст о технологиях корпорации Progress Software и их использовании в нашей повседневной жизни. Подкаст подготовлен при поддержке компании Progress Technologies, официального дистрибьютора корпорации Progress Software на территории стран СНГ и Латвии. И сегодня я хочу представить облачный сервис от корпорации Progress Software под названием Progress Arcade. Для начала немного вводной информации. Корпорация Progress Software объявила о доступности своего облачного сервиса, портала для упрощенного развертывания SaaS-приложений в облаке 20 сентября 2011 года. Arcade – это независимое облако, задача которого предотвратить привязку SaaS-приложения к единственному поставщику облачного сервиса. Начать использовать Arcade настолько просто, что займет лишь несколько кликов мышью, и сегодня я вам расскажу, как это сделать. Мы, конечно, не будем с вами создавать SaaS-приложения и размещать их в облаке, хотя, кто знает, быть может, когда-нибудь мы доберемся и до этой темы. А пока мы будем использовать ту часть Arcade, которая предназначена для демонстрации и изучения технологий Progress – Product Showroom. Думаю, что название этого модуля говорит само за себя, но все по порядку. Подключиться к Arcade можно по адресу arcade.progress.com. Как вы уже видите, здесь все функции Arcade разделены на отдельные 6 областей. А именно Stage Test, Deploy, Demo, Expo, Community Cafe и, конечно же, Product Showroom. Кроме того, с главной домашней страницы вы можете попасть на страницу помощи, нажав ссылку Help, где вы сможете найти всю необходимую информацию по возможностям Progress Arcade, от подключения до размещения собственных приложений, а также описание каждого модуля Arcade. Как я уже показал, для выбора нужного модуля достаточно щелкнуть по нему мышкой, и он переместится на передний план. После чего необходимо нажать на кнопку Enter. Как только вы нажмете на кнопку Enter, у вас будет запрошен Progress ID. Авторизация требуется для всех функциональных областей, за исключением Community Cafe. Кроме того, стандартный Progress ID позволит получить доступ вам только к базовой бесплатной функциональности Arcade, а таковыми являются Expo, Product Showroom и Community Cafe. Чтобы получить расширенный доступ, а именно уже размещать свои промышленные приложения в облаке Arcade, вам необходимо получить так называемый Premium Progress ID. Premium Progress ID необходим для таких областей Arcade, как Stage Test, Deploy и Demo. Ну, понятно, что Premium Progress ID это уже финансовая сторона вопроса, решить который вы можете, написав или позвонив в компанию Progress Technologies. Но сейчас, во всяком случае, пока мы не доберемся до размещения собственных SaaS-приложений в облаке, нам достаточно стандартного Progress ID. Если у вас нет действующего стандартного Progress ID, то вы также можете обратиться в Progress Technologies, и где вам с удовольствием помогут. Обычно получить его не составляет труда и, что немаловажно, бесплатно, особенно при наличии действующей технической поддержки. Либо вы можете сделать это самостоятельно, перейдя по соответствующей ссылке для регистрации собственного Progress ID. Как только регистрационная форма будет открыта, вам будет предложено ввести необходимую информацию о себе и о своей компании. При этом прошу обратить внимание, что от вас не требуется каких-либо подтверждающих ключей существующих ваших продуктов. И когда вы отправите форму,
на указанный вами email адрес придет необходимая информация с подтверждением о регистрации. После чего вы можете использовать свой Progress ID для подключения к Product Showroom. Кроме того, Progress Arcade, можно сказать, полезен и с другой точки зрения, не только для облачного сервиса. Это фактически, по сути, ваш паспорт доступа к ресурсам Progress Software. Таковыми являются сайты Progress Communities, возможность подключения к Progress Download Center, чтобы скачивать дистрибутивы ваших приобретенных продуктов Progress Software, возможность доступа к Technical Support Direct, ну и многое-многое другое. Итак, хорошо, о Progress ID достаточно, давайте продолжим дальше. Я авторизуюсь в Progress Arcade. Для создания готовой виртуальной машины в Product Showroom, демо или же в области Deploy, нам необходимо выполнить следующие действия. Кликаем мышью по радиокнопке напротив необходимого развертывания в секции Publish Deployments. В данном случае нас интересует версия OpenH 11.3. После чего нажимаем кнопку Create. Затем нам откроется окошко для ввода некоторых параметров машины. В данном случае нам предлагается ввести уникальное имя нашей виртуальной машины. Именно по этому имени будет определяться наш экземпляр. Имя должно быть абсолютно уникальным, поскольку чтобы можно было однозначно идентифицировать вашу машину. В данном случае мы введем OpenH. Secrets. Также мы можем здесь ввести некоторое собственное описание этой машины. По умолчанию предлагается указание на то, что это версия 11.3, созданная в Showroom для разработки с использованием сервера и базы данных. Оставим как есть. Нажимаем кнопку Create. Как только экземпляр нашей виртуальной машины будет создан, он появится в секции My Deployments. Теперь нам необходимо его стартовать. Для этого щелкаем на радиокнопке нашу виртуальную машину и щелкаем по кнопочке Start. Отвечаем, что мы действительно уверены, что хотим запустить ее. И следующим шагом нам будет предложено выбрать тип нашего экземпляра. Но поскольку мы используем бесплатный вариант из Product Showroom, нам предлагается машина с минимальной мощностью. Стоит отметить, что при размещении уже в промышленном с использованием платного сервиса с Premium Progress ID вам будет предложено несколько различных вариантов по мощности вашей машины. В данном случае мы просто стартуем. После чего наш экземпляр будет перемещен из секции My Deployments в секцию My Instance. Виртуальная машина стартована. Следующий этап – подключение к экземпляру созданной виртуальной машины Progress Arcade. Для этого нам необходимо также выбрать нужную виртуальную машину и нажать кнопку Connect. После чего у нас откроется окно с параметрами этой виртуальной машины, где для нас важен адрес публичного DNS, то есть IP нашей виртуальной машины. Стоит его запомнить, где-нибудь записать, сохранить. Либо же вам сразу предлагается скачать RDP файл для доступа к виртуальной машине через Windows Remote Desktop Connection. Что мы, собственно, и сделаем сейчас.
Вот, RDP файл скопировался, закрываем это окошко. С этого момента мы уже можем не работать, точнее нам уже и делать нечего на странице Arcade в интернете. Сворачиваем окошко и открываем наш RDP файл. В данном случае он у меня сохранился в секции загрузки. Вот он. Перед стартом немножко откорректируем файл. Для этого щелкаем по нему и выбираем «Изменить». И во вкладке «Локальные ресурсы» щелкаем по кнопочке «Подробнее». И выбираем диск, который мы хотим расшарить между экземпляром в облаке и нашей машиной. В данном случае я хочу, чтобы общим был диск D. Переходим на вкладку «Общие». Говорим «Сохранить». Стоит отметить здесь о пользователе. Пользователь для подключения к Product Showroom всегда один и тот же, его имя Showroom, и при этом он не имеет никакого пароля, то есть пароль пустой. Вы не можете в экземпляре создать какой-либо свой собственного пользователя, у вас нет административных прав, но для собственного изучения продуктов Progress OpenEdge этого вполне достаточно. Еще один момент, о котором я хотел бы отметить, это возможность настройки экрана. В данном случае я его уменьшу 800 на 600 пикселей, для того, чтобы у меня все помещалось на экране моего ноутбука. Говорим «Сохранить». Подключаемся. Отмечаем, что нам не нужно больше выводить информацию о том, что Windows не знает этого производителя и издателя. Ну вот, собственно, выдалось определенное сообщение, что он не может подключить. Я полагаю, что машина у нас до конца еще просто не стартовалась, поэтому сейчас проверим это на стороне веб. Обновляем страницу Progress Arcade. Смотрим, что у нас еще машина в состоянии старта. Такое возможно, что по каким-то причинам машина еще не стартовалась. Поэтому проверим просто-напросто еще раз возможность подключения. К сожалению, пока нет. Поэтому ждем. Итак, еще одна попытка. Вот, у нас запрашивается пароль для Showroom. Как я говорил, пароля никакого нет. Оставляем поле пустым, ставим галочку «Запомнить учетные данные», говорим «Ок». На запрос о сертификате доступа отмечаем галочку, чтобы не выводить нам это сообщение больше, и говорим «Да». Как мы видим, мы получили виртуальную машину, подключились к ней. При первом запуске у нас произойдет некоторое время для настройки пользовательского профайла на этой машине и откроется окошко Internet Explorer, где вы можете посмотреть различную информацию об использовании продуктов Progress OpenEdge. Закрываем это окошко, и с этого момента мы можем приступить к изучению наших продуктов. Для этого переходим на кнопочку «Старт» и выбираем Developer Studio. Далее у нас идет уже тема следующего нашего подкаста, работа в Progress Developer Studio. И на этом я завершаю подкаст о Progress Arcade. Надеюсь, что вы убедились, насколько просто использовать этот сервис и насколько просто к нему подключаться. На этом у меня все.
Если у вас появились вопросы, пишите в комментариях к этому подкасту. Всего вам хорошего, до свидания, до новых встреч.